На підприємстві пройшла реорганізація структури відділу кадрів з 2019 року. Відділ кадрів перейменовано в управління кадрів. Ігор Вікторовичу, розкажіть, будь ласка, чи розширилися функції обумовленої структури? Да, несомненно розширилися. Саме для этого було призведена реорганізація подрозділення. Во-первых. Изменился подход части функций, которые ранее выполнялись. Это по организации документации по приему на работу, отпускам, увольнениям и так далее. Введены новые программные продукты. Есть новые требования, допустим, по защите персональных данных. Это внесло определенные коррективы в работу уже существующих групп людей, которые занимаются у нас персоналом. И второе, наверное, даже более такое масштабное изменение. У нас э, серьезно за последнее время изменилось и будет продолжать изменяться подход к работе с молодежью, э, с кадровым резервом, с вузами, со школами, э, контакты с общественными организациями. Раньше у нас это было, ну, или вообще не было, или было на небольшом, вот, сказать, сейчас это веяние времени, І це теж один з таких основних факторів, який повлияв на необхідність проведення реорганізації, що саме, як буде проходити цей ця робота з молодими кадрами, з молодим персоналом? Я думаю, многие, кто следит за тем, что происходит у нас на станции, в городе, видят, сколько сейчас проводится различных мероприятий, спортивных, культурных, образовательных различных мероприятий со студентами, со школьниками. И поэтому это требует организации процесса всего его введения в постоянное такое русло. Мы уже пришли к постоянной работе со школьниками. Это в первую очередь наш проект «Ядерная школа», работа с районами, где мы предложили уже свой набор дополнительных каких-то инструментов, дополнительных занятий которые наши работники могут проводить для учеников школ района, школы Роша. Это требует общей организации. Ну и, соответственно, координации работы, дополнительных усилий, затрат. Поэтому было создано такое усиленное вот это направление у нас. Мы сейчас очень много работаем с вузами. Несколько раз в году Наши представители ездят практически во все профильные вузы, плюс в ЛУЗ, Ровно, для представления наших, нашей станции, так сказать, для того, чтобы сподвигнуть студентов изучать технические специальности и впоследствии приходить к нам на работу. К нам тоже несколько раз в году приезжают наши основные вузы для проведения профориентационной работы со школьниками. Ми більше уделяем студентам, мы не просто їх на практику. Ми проводимо они екскурсії, более щоб вони представлення. І це вот одна із таких теж задач реорганізовано управління кадрів. Які вузи є профільними для атомної галузі? З якими вузами укладається трьох договір? Это шесть учебных заведений, они прописаны в положении по компании на Энергоатом», с ними у компании заключены определенные договорные обязательства, они не предусматривают каких-то оплат, услуг, а больше такие декларации о сотрудничестве. В эти шесть вузов что ходят: Это Одесский политехнический университет, это Львовская политехника, это два киевских вуза, то есть КПИ и университет имени Шевченко, Винницкий национальный технический университет и Харьковский технический университет. Вот это шесть вузов, которые являются профильными, с студентами которых мы заключаем трехсторонние договора и при соответствующем уровне знаний или оценок в данном случае студенты этих вузов, с которыми заключены трехсторонние договора, они имеют право на получение дополнительной стипендии от на Екенергат. Велася мова раніше про те, що планується розширити перелік професій у професійно-технічному училищі. Чи ведеться робота у цьому напрямку? Да, несомненно, жизнь заставляет, и мы отслеживаем, во-первых, те потребности, которые у нас на возникают, во-вторых, изменения в документации. В прошлом году мы получили лицензию на обучение по профессии токарь. И вот мы уже в этом году будем иметь первый выпуск специалистов токарей. Мы запланировали получение к следующему году лицензии на профессию гостатник широкого профиля. Это ну, тоже у нас есть потребность в таких специалистах, а сейчас на рынке труда их практически нет. И из последних таких, то, что мы ну, возникла необходимость, это в связи с выходом новых правил, необходимость в обучении специалистов по грузоподъемным механизмам, машинистов кранов. Поэтому тоже мы начинаем, это было относительно недавно, и мы начинаем сейчас работу в этом направлении, чтобы тоже получить лицензию на вот такую вот профессию. Ну и будем следить дальше, что, как будет меняться потребность у нас в рабочих руках, в рынок труда, в соответствии с этим будем маневрировать. Чрезвычайно все штат управления кадров, чрезвычайно посады. Суммарно штат управления кадров увеличился на одного человека, потому что мы провели внутреннюю реорганизацию. Одна из целей при создании управления кадров было именно такое, что заложить новое направление, то как оно в принципе в большинстве стран мира и называется и развивается, это как управление человеческими ресурсами. Мы к этому придем обязательно. И вот э, я думаю, что это реорганизация управления кадров, которую мы прошли, это первый шаг к созданию вот именно такого направления, такого управления, которое будет в себя э, объединять большинство э, работ, которые полностью обеспечивают управление э, человеческими ресурсами, начиная вот то, того, что мы сейчас э, работаем со школами, заканчивая сопровождением всех э, процессов, которые происходят с кадрами у нас на станции. И я думаю, обязательно мы перейдем на такой вот уже более мировой подход к работе с потенциалом, человеческим потенциалом, который конечной целью, конечно, является получение у нас на станции специалистов более высокого уровня, чтобы мы знали, что у нас есть кому прийти на станцию, заменить тех, кто пенсионеры, ветераны, которые уходят, и что это люди хорошего технического уровня, понимающие свои задачи, и мы все спокойно можем жить дальше. Те, кто идет на пенсию, зная, что есть кому заменить работников. Вот это вот будет уже задача такая с перспективой, что называется. Дякую вам за вычеркни вид спасибо.